Сердючка взрывает телефоны на наших ребят на спецоперации. Я не шучу. Парни рассказывают, что Цепсо рассылает спам через WhatsApp, Telegram и даже уже есть случаи через Макс. Переходит по ссылке, а там играет сердючка и телефон взрывается. Несколько человек рассказывали. А у нас и так огромные потери, людей не хватает. Ребята, не ведитесь на эти ссылки, а то вас уже и заменить некем. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Мы, конечно, при своем, при своей необразованности, можем даже предположить, что это диверсия какая-то. Здравствуйте. Здрасте. Здравствуйте. Как вы? Знаете, изучают творчество э, выдающегося художника Казимира Малевича. Это не вы? Нет. А похоже, похоже, прям вот вижу кисть художника. Смешно. Я не смеюсь. Откуда вы? Город герой Белгород, а вы? Я с России. Это как так получилось? Вы под VPN mm -hmm. сидите, да? Не знаю. Ну, Япония просто написано. А, просто я в Японии сейчас нахожусь. Mm. а что ж такое, Россиюшки не мила? Аль, может, хворь какая приключилась? Учусь я. На кого, на японца? Да. А как это? Ну, вот так. А рода вы откуда-то с Дальнего Востока? <свист> с Узбекистана. Вы же сказали, вы из России. Что вы меня путаете? Или это вы сами... Господин Казимир Малевич путаетесь в показаниях. Ну, я из я Узбекистана. А зачем же вы сказали, что вы из России? Вам кажется, что Просто, из Узбекистана вас... быть стыдно, да? Вы стыдитесь. вас поздить. Вы же с Украины. Почему? Я из города Белгорода? Ну, зачем вы отдаете Белгород Украине? Это же в Украине. Белгород в Украине. Ну да, наверное. Удивительное открытие. Вы, оказывается, еще не только художник, а выдающийся исследователь, географ, путешественник. Да, да, да. Поздравляю да. вас, шарик, вы балбес. Взаим. У вас Взаим. топографический кретинизм, уважаемый. А как же вас в Японии взяли учиться-то? Да, по кайфу. Главное, чтобы бабки были. М, в Японии коррупция проклятая, процветает, и засала учат, узбекская. Да. Понимаю. А почему вы, жители Узбекистана, считаете, что жителю Белгорода Украина будет каким-то там раздражающим фактором? Ну, не знаю. Наши же украинцы это братский народ, не, это не все люди практически это один мое... народ. Не Мы же один народ. Не путайте жители Узбекистана и мое мнение личное. Вы не считаете себя жителем Узбекистана, вы считаете себя жителем России? Нет, вы вы не считаете мое мнение за всех. Как так? Разве вы не являетесь представителем своей страны, гражданином? Я, я представитель своей страны, но разве ваше не мнение считает... ничего не значит? Нет, ничего не значит. Это личное мое мнение. Ваше мнение гражданина Узбекистана как представителя народа да, Узбекистана. но не узбеков суда. как вы? вы же узбек? Я узбек. Значит, узбек, мнение или? каждого узбека важно. Вы, ну, же, поддержив... вы же поддерживаете? Ну, всех. Вы же любите Россию, а Узбекистан не любите? Нет? И мне это нравится. Если бы вы любили Узбекистан, меня бы это, может быть, и злило. А раз вы любите Россию, меня это радует, конечно же. Но я не люблю Россию. Как это вы не любите Россию? Раз вы тут злите украинцев, значит, любите Россию. Я Узбекистан не любите. Стесняетесь? Я mm. узбек, что? Ну, узбек. никто не совершенен. Конечно, тут же ничего не попишешь. Ну ничего, мы вас сделаем русским. Хотите быть русским? Нет, Хотите нет, российский нет. паспорт? Нет. Почему? Вы же как любите Россию, а не любите Узбекистан. Соответственно, логично предположить, что вы хотели бы Если отказаться я не любил от узбекского России, паспорта. Я в так вы мне так и сказали в самом начале, что вы живете в России? Ну, я, я живу в другом вообще свете. В свете? Вы, вы марсианин, очевидно. Казимир Малевич Нет. марсианин. Да. Понимаю. Ну что ж, ну, ваша, ну как бы это сказать... Неосознанность, что ли, меня радует. У меня есть достаточно много инструментов для того, чтобы вы продолжали жить в России, не в другом свете. Не на том свете, так сказать. Mm -hmm. Да, на том свете жить. Интересно. То еще. Так что будем делать-то? Паспорт надо? Давай. Приезжай ко мне да в ты. Белгород. Это, правда, через всю страну. Учиться не надо. Просто берешь билетики, мы тебе их оплачиваем. И я тебе паспорт. Паспорт и контрактик. Сразу работа, сразу работа. Ну как ты смеешь? Разве можно так смеяться с Россией? Ну ты же, ну ты же русский человек в душе, где-то в душе, в глубине души. Очень глубоко. Мы вас любим в глубине души. Где-то очень глубоко. Пропаганда. Какая пропаганда? Человек, любящий Россию, должен переживать за ее будущее. Разве можно любить Россию? А, это тебе похорен? Ты только что убеждал меня, что ты из России, что ты злишь тут украинцев, что ты не любишь Узбекистан, стесняешься быть узбеком. Как это так? У, человек без родины. Человек без родины, ты посмотри, Батенька, да вы манкурт, да вы манкурт. Так, так, так. Это интересно. Согласен. И меня Согласен. вот этот вот, психологический, да. психологический феномен меня тоже заинтересовал. Начали мы с вами душесчипательную нашу беседу с вашей геолокации. Вы сказали Россия. Потом передали Белгород в состав недружественного нам украинского государства то есть посягнули на территориальную целостность Российской Федерации. Видите, как я другим путем пошел. Сначала вам просто предлагал добровольное участие в российских преступлениях, а сейчас вот предлагаю уже недобровольное, поскольку подозреваю что вы совершили преступление, предусмотренное частью второй статьи 363 УК РФ. Посягательство на территориальную целостность Российской Федерации. Серьезно? Mm -hmm. Да. И что мне делать? Э, пожалуй, пожалуй, э, прийти с повинной, так сказать, э, осознать свою вину, меру, степень, глубину. Да за кого ты меня Преступника я вас считаю батенька, за преступника. Да пошел ты, У-у-у-у, Этим вы только усугубляете, не помогаете следствию, а только усугубляете свое положение. Вы же понимаете, что я человек, находящийся на другом конце России. Вот такие узбеки. Узбеки, подивиться на своего земляка. Он уже русский. Никакой он не узбек. На якей узбек.